Всем привет! Итак, немного отвлечемся от беспредела в правоохранительных органах и посмотрим, что же творится с таможней. В диенбековские времена таможня стала символом коррупции. Социологические опросы показывали, что все население считает таможенную службу самым коррумпированным госорганом. СМИ неоднократно говорили, что разница между показателями Китая и Кыргызстана сумасшедшая. Отличаются в разы и на несколько миллиардов долларов. В принципе, и революция 2020 года прошла именно поэтому. Новые власти в первую очередь пообещали в этом разобраться. Райым миллион. Камалат. Мен азыр толыққанды ишке киришелекмин. Киришкенден кийин камалат. А теперь посмотрим, что же изменилось. Просто берем официальную статистику и смотрим. Разница в показателях Китая и Кыргызстана даже увеличилась. Если в 2019 году Кыргызстан утверждал, что завозит товаров из Китая на сумму в 3,6 раз меньше, то в 2021 году эта цифра выросла до 4,2. Простыми словами, Китай говорит, в 2021 году мы вывезли в Кыргызстан товаров и услуг на сумму 6 миллиардов 200 миллионов долларов. А наши таможенники говорят, нет, да не может быть, всего лишь на 1 миллиард 400 миллионов долларов к нам завезли китайских товаров. Разница почти 4 миллиарда 800 миллионов долларов. То есть только по НДС, а это 12%. Бюджет, возможно, недополучил 573 миллиона долларов. Я не говорю уже про таможенные пошлины и другие сборы. А теперь посмотрим, сколько же таможня собрала за 2021 год. 46 миллиардов сомов или 550 миллионов долларов. То есть, если верить китайской статистике, не менее половины доходов государства от таможни уходит мимо бюджета. Перевожу на простой язык. Нас, возможно, обкрадывают на сотни миллионов долларов. Не кого-то другого, а именно нас с вами. 573 миллиона долларов – это дороги, садики, отсутствие очередей в больницах, заводы, фабрики, высокие зарплаты и многое другое. А теперь давайте поближе рассмотрим цифры. Самая большая разница в графе «Одежда». Китай утверждает, что в Кыргызстан из Поднебесной вывозится товаров на 2,7 миллиардов долларов. Не сомов, долларов. Наши таможенники заверяют, что китайская одежда завозилась всего лишь на 76 миллионов долларов. Это даже не смешно. В 40 раз китайцы унижают наших таможенников. В 40 раз. Не в 2 раза, не в 3 раза, а в 40 раз разнится статистика по китайской одежде. Но это если верить китайцам. Конечно, можно верить и нашим таможенникам. Кстати, они утверждают всегда, что это потому, что система подсчета иная и прочее. Но простите, не в 40 раз же. И потом, вот вам обратная статистика. Экспорт Кыргызстана в Китай. Абсолютно все совпадает. Но опять вернусь к цифре возможных потерь бюджета от коррупции на таможне. Конечно, там некоторые товары не имеют пошлин, освобождаются от сборов. Но на общую картину это не влияет. 573 миллионов долларов съедают наши коррупционеры на таможне. Ну и если верить китайской статистике, конечно. А нас убеждают, что без казино и доходов от казино в 24 миллиона долларов мы не проживем. Сравните, 573 миллиона долларов и 24 миллиона долларов. И да, поздравляем вас с тем, что наши депутаты все же разрешают казино в Кыргызстане. Как раз там и будут отмываться эти 500-600 миллионов коррупционных таможенных денег и оседать где-нибудь на офшорных счетах наших чиновников и их родственников. Ну а мы продолжаем скрывать коррупцию и надеемся на вашу поддержку. Каждая копейка, которую вы вкладываете в нашу команду, будет подотчетна и потрачена на расследование. Спасибо за внимание. Чындык, Теңет. Мы победим. До новых встреч.